и куст сирени, и береза, что в палисаднике у нас, зимой застыли от мороза, а вот и ожили сейчас. Но не чудесное ли дело, на ветках голых и сухих листва весною зашумела, и птицы прыгают на них. И если вешними лучами живит растение Господь, то разве Он твоей печали, мой друг, не может побороть? Терпи с молитвою остуду, что по грехам, видать, дана. Верь, будешь радоваться чуду, да и не чудо ли весна? Удивленный жук на цыпочки приподнялся. Ну и ну, кто так весело на скрипочке славит дружную весну? Что там бело, желто, черное средь березовых ветвей? Не синичка ли проворная вестница погожих дней? Как блаженствует, не трожь его, слыша песни вешний звук. Малый житель Царства Божьего, переживший зиму жук. Утомлен путешествием дальним, разбуди меня, зяблик, весной. В этот день перезвоном пасхальным насладимся мы вместе с тобой. Ты — душа полевого раздолья, ты — поэт нашей русской весны. Хорошо тебе петь на приволье, освященный Христом стороны. Слышу зяблика с утра, дней погожих вестника, как свежа и как бодра радостная песенка, как душе она родна, с детских лет любимая. Вера в Бога в ней слышна, непоколебимая. И стыжусь я унывать в дни порою трудные. Вот и солнце, и опять слышу звуки чудные.